Привет, друзья! Газета в Шортс-видео. Кризисный штаб, созданный в связи с переговорами с «Газпромом» и для поиска альтернативных источников, возглавляла президент Майя Санду. Об этом заявил экс-премьер Республики Молдова Ион Стурза. По словам бывшего премьера, огромный репутационный капитал, который имеется у главы государства на внешней арене, склонил чаши весов в пользу контракта с «Газпромом», основанного на выгодной формуле. По словам Стурзы, заключение контракта стало возможным после вмешательства Ангелы Меркель в интересах Республики Молдова, сообщает IPN-MD. Как заявил бывший премьер Стурза, президент Майя Санду координировала деятельность команды, занимавшейся реагированием на энергетический кризис, а поддержка, которую выразили Молдове европейские страны, побудила Москву согласиться на прежнюю формулу расчета цены.